За эту войну от своего руководства не слышал конкретной цели этой войны, чем она должна закончиться. Есть локальные какие-то битвы, вот должны выдвинуться, вот должны устоять. Но каждый должен видеть что-то, как оно окончится, какую цель кон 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 конечную мы преследуем этой войны. Ну, руководство, как правило, не обсуждают, особенно на войне. Мы всей ситуации в целом не знаем. Но со своей точки зрения я скажу, что мне не всегда сильно приятнее примирить, особенно такие, как были в аэропорту. Потому что всегда они заканчиваются, как мы видим, довольно печально. И с большими потерями. Опять же, плохо, что за этот год мы научились воевать, это хорошо. Но мне не совсем понятна политика высших офицеров, поскольку наша армия, государство, такой человеческий ресурс колоссальный мобилизировала. И это не просто люди, это некоторые люди, я знаю, профессора есть, даже с Лондона приезжали, есть даже я знаю, такой человек, который там в университете преподает, профессор. Это и инженера, и все. Просто этот, этот человеческий ресурс можно так сейчас организовать, чтобы армию действительно поднять. Поскольку мы гражданские люди, мы пришли помочь армии, но мы всю жизнь не можем воевать. И должно все-таки прийти то время, когда армия сама себя начнет, сможет сама и отбиваться, и все. Мы можем помогать, но всю жизнь мы тоже не можем воевать. Каждая война должна заканчиваться когда-то. Я думаю, что что-то должно меняться.